Сторонний звук, у меня мама дивиться фильм. Вот, сейчас мы будем снимать наш влог. Я еще в халате, мы уже все поели, тому да, все у нас зубы почистили, и до нас пришла тетя Маруси дочка. Я не знаю, наверное, на другом этаже, че да. Ну, не суть. Давайте поднимемся. Может, мы в магазин пришли. Не знаю. Вот. Тому мы приходим на второй этаж. Так. Вот, я уже приехала. Так. Да, сегодня мы будем сбирать речи и ехать, так скажем, на планову поездку в Японию. Так. Тому мне нужно забрать с собой чехол для очков, потому что я хочу очках, да, айпа, там все, что нужно. Так, где наши мелкие? верно, я всегда в магазин Ну ладно, я суть беду, мама в комнате возьму чемоданы. Сейчас я их достану. О, они, наверное, приехали, да, но ну, я беру свои вещи и, у... и ухожу, да. А вон там уже хорошо Так, привет, да, я буду ехать с ними. Да. Ну, а Бионика еще даже не подозревает. А я Сонечка, я беру обязательно с собой Кузю. А я Артём. И моя сестра Соня. Да. А Эля вот. Вот я Эля. Я не их дочка. И я дочка тети Малуси. Сейчас покажу мою маму. И она сейчас должна где-то пить. С моей сестренкой Аделью. Понятненько всем. Понятненько? Доброе утро, Я и мама, все, и сестра. Так, как у нас сказала Адель. Вот, да, и сейчас мы будем ехать в поездку. Да, наши чемоданы мы потом поедем ко мне все. И мы тоже соберем вещи. Вот. Вот. Тому мы там забираться чемоданы. Так, Вероник, ты все взяла, да? Что ты в халате? Да, такие вопросы куда? Угу. Капитальный такие вопросы. Хорошо. Что ты в пижаме? Ходи магазин. Питание отсутствует. Ой, Майк, хорошо, отбирай чемоданы. Только ты не берешь в тебе, Пойдем. Ну, нас веси, мы сейчас собьем. Пойдемте, будем нас веси собирать. Пойдем. Это у вас комната, да? Мы сейчас сходим за чемоданами. Ну, я нам принесу. Кузя пускай тут постоит. Вот. Вот. И вот так вот прихвачу ее рюкзачок. Фух. Вот мой, мой рюкзак. Твой рюкзак и твой рюкзак я такой дань. Спасибо. А где мне весь брать? Бегу с кухонь. Сейчас, сейчас принесу. Сейчас достану. Оп. Вот достал. Я разве такое дерево? Вау, спасибо. Беру с собой дерево, я в руках принести. А я возьму с собой кужу. Кужу, кужу возьму. Да, панцетик обязательно нужно взять. Возьму с собой трусики, две стучки. Платьиска, в котором я буду ехать, кофточку я буду ехать. Вот, я возьму сейчас, наверное, вот это, а буду ехать в комбинезоне. В комбинезоне я буду ехать. Да, поэтому одеваем комбинезон, пижамку беру и думаю, все, да. Теперь пускай собирать майк. Я тоже одену такой вот этот, да, только у меня оно с шапочкой, да. Так что вот. Вот кепочка. Кепочка. И костюмчик. Пижамку я беру. Пижаму я беру. Вот. Та беру Вот. Я вот эту беру мятик. Матька, не хочу, матька, хочу... Тусики. И все. Вот мою. беру с собой вот такую вот масинку. Понятно. Я еще возьму чеп. Я, я мысль с вами. вот так вот насыпьет онцу. А Веронике мы сегодня, кстати, едем на день рождения. Дайте подарок. Ой, да. А у нее 111 день только тихо мы купим собачку легко купим и ты что забыл что мы здесь купаем собачку кушаем так чуть тихо, тихо не рассказывайте как случилось давайте подарку мы идем забирать тоже наши подарки Вот, вот на да. карточку возьму. И Теперь нужно еще собрать чемоданчик для нашей красоточки. Я думаю, взять вот этого. А все остальное в номере уже возьмем. Да. Так, давайте мы вот вот да. по От. Не, не, не. Тому одягаємо її шапочку та беремо сосочку. Ну, все, да? Телефон давай. Ти візьмеш, як ти мій. Давай отак, да, і отак. Так, все, давайте будемо ждати, поки наша, так скажемо, міні-сім'я збереться. Да, давайте мы пока останем в лифте. Да, давайте. Вот, пойдем в лифт. Пойдем. Сейчас закроем палатку. Все, пойдем. Мама, ну блин, я хочу с ребятами. Ну. Вот тут. я с Катенькой стану. Блин, меня подождут пускай. Все. Ну давайте ждать, пока стали сбирать. Ну, и осталось только мне собраться, да, и я, наверное, одену что? Вот этот вот свой привычный костюм. Сейчас одену и к вам. Ну, все, я одела, нам и халат уже повесила. Возьму его с собой. Пижаму возьму. И вот это вот. Да, Возьму с собой что? Телефон. Телефон я вот сюда, в принципе, могу положить. Кошелек и книжка. Пускай будет. Там. Вот, и все, думаю, да? А, нет, еще iPad хочу. Нужен мне айпадик. И часы мои, все. Вот это мне теперь нужно закрыть. Как-небудь. Так, давайте, ми, давайте yeah. ми його закриємо. Так, ми всі речі зібрали та їдемо до Тіть Марусі. Я вам не показувала, що взяла ш... Боже, ми взяли ще. Боже, зараз ми поїдемо до Марусі. Хоча не може не будемо їхати. Ладно, не поїдемо до Марусі, а зразу по... В аэропорте. Дети, скоро будет вторая часть.